настоящий стол. Слышишь, столбик? Мне тут кум сказал, если в окна одни бабы выглядывают, это значит рожальник. А я сегодня выпивши немножко. Но баб от не баб уже не отличу. Хотя бы детьми помахали! Зина! Слышишь, столбяра? А у меня ж тут жена должна была разродиться. Дичем! Месяц назад как отправил. Оно уже, наверное, ходит. Приятный ты собеседник. Люба! Ты уже родила! Ну, подойди к окну, наконец, к концу. Можешь не расчесываться. Я тебя всякую в бане видел. Помнишь баню? А кто там с тобой еще, кроме кума, был? Правильно, твой мужик Семен. Так вот, он – это я. Сина! Слышишь, мужик, ты если нажрался, веди себя прилично. Пожалуйста. Любочка, дорогая ты моя, красотка ты моя, это я, твой Жвандон. Я говорю, Жвандон. Люба, это с китайского Дон Жуан. Механизатор такой был. Люба, момент. Слышишь ты, башня Пизанская. Немножко сирену так. Утихомир свою, пожалуйста. Любочка, котенок мой. Ну, кто ж там у нас? Покажи сюрпризик папе. Я говорю, сюрпризик папе покажи. Да ну не стесняйся, Любашек мой. Хорошо, Любочка, я глаза закрою. Люба. Люба закрыл. Ахтунг! Открываю! Это туси, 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 это! Вот это харя! Люба! Так он же старше меня! Люба, ты его лет на 40 переносил. Такой же только вылупился, папку по морде будет бить. Шу. А, это доктор женский. А что же он мужик, если он женский? Я это надо пристроился, целый день одни... Слышишь, стоп, я тебе скажу, когда много, это тоже плохо. Я когда перепью, на самогон вообще смотреть не могу. Часа два. Пугаюсь даже. А это ж целый рабочий день. А дома ж еще своя. Ох, и харя. И по морде хочется дать, и не за что. Сына! Люба, момент. Шо-шо, Люба? Люба, дома все окей. Люба, все прекрасно. Шо? Да кормлю я твоего кабана, чтобы он сдох.
Люба, три раза на день. Люба, ну как же я кормление пропущу, если я после него доедаю? Что-что? Говорили, что стонет на все село. Люба, то не кабан, то я скучаю так. Что-что? Люба, не, Любочка, передачку я тебе не принес. А зачем, Люба? Мне же сказали, что у тебя молока много. То хорошо. Пей, Люба, молочко. Оно полезное. А, это... Не, Любочка, котенок. Это мои вещички. Кстати, у вас горячая вода есть? Прекрасно, Любочка. Может, простернешь? А, не, ну, нет, Люба, я просто подумал, что тебе делать уже нечего. Думаю, может, отдохнешь по хозяйству. Что, подгузники купил, Люба, купил. Только два. Зато большие. Люба, нифига не пропускаю. Мы с кумом целую неделю в них ходили. Испытывали. Вот. Зачем? Люба, момент. Что, Любашечка? А, что ты, Люба? Село ликует! Ликует, Люба! Все меня поздравляют! Спрашивают, а кто ж отец? Ну, шутят, наверное. Но ты это, Люба, если на меня не похоже, ты лучше с кем-нибудь поменяйся. Чтоб был вылитый я. Сильно! Люба, тут какой-то мужик свою бабу зовет. Ты скажи этой Зинке, что раньше надо было прятаться. Сейчас-то уже чего? Шо-шо? Рожать помогает. Так это они дитё Зинькой назвали? Ой, ёлки, так что ж ты стоишь? Давай, зови Шварценеггера засушенный. Сильно! О, Люба, а мы назовем так. Если пацан, то назовем Серёгой. Ну как брата, помнишь брата? О, может, ему приятно будет. Хоть бить нас перестанет. А если девочка, то Анатолий Михайлович. Как кума. Ну, тоже же чужой человек. Короче, Любар, кто там у нас? Котенок мой. Люба, кому я все наследство оставлю? Покажи моего наследника. Шо-шо, почему это не пустые бутылки? А мотоцикл? Его дед еще с Минской прогнал. Люба, не выделывайся, кто у нас? Как, девочка? Как, Люба? Подожди, подожди. Мы с тобой не это делали. Подожди, ну а как же так? Слушай, я же тебя 9 месяцев одними витаминами питал. Ты же меня 4 мешка лука сточила, как бобер. И что, напрасно? А в чем же заковыка, Любаша? Я понял. Ты не в тот рожальник легла. Тут же кругом одни бабы. Они размножаются бабами. Тебя к мужикам надо было поближе. Эх, Люба, Люба. Ладно, пойду кума обрадую. Блюд из магазина, пойдем третьим будешь.